Дорогие читатели, библиотека «Филиал номер 1» представляет вашему вниманию обзор литературы в сердцах и книгах «Память о войне». Время. Вместе с ним многое уходит, забывается, сглаживается в памяти людской. Но то, что пришлось пережить советскому народу в годы Великой Отечественной войны, даже ему не подвластно. Нельзя забыть миллионы погибших, разрушенные города, сожженные села, концлагеря, крематории. Все это пришлось вынести советскому народу. Достоверно известно, что из 75 тысяч кустанайцев, принимавших участие в боевых действиях, более 40 тысяч погибших, умерших в госпиталях, пропавших без вести, замученных в концлагерях. Их имена увековечены в книгах памяти. Они не забыты, а потому и бессмертны. Книга памяти Бездактар издается по принципу районы и города, чтобы в основном полностью, хотя бы с кратким изложением показать всех, кто погиб в огне войны. Они вернулись с победой. Это 18-й том из сборника книг под одним названием «Они вернулись домой». В сборниках собран материал о тех, кому посчастливилось вернуться с победой домой. Этот сборник о наших земляках-победителях, она частичка живой истории Кустанайской земли. Ветераны, все они достойны почтения, уважения и признательности. Многих из них, кто дошел до Берлина, сегодня нет с нами. Годы никого не щадят. Они являлись образцом для всех нас, потому что они, не щадя себя, отдавали на алтарь отчизны все, что могли. И потом долгие годы трудились, вкладывая свой опыт, силы, умения в восстановление народного хозяйства. И к боевым наградам на их груди добавлялись новые знаки трудовой доблести. Участники Великой Отечественной войны, вернувшись в родные края, создавали сегодняшнюю Кустанайщину с ее мощнейшим горно-промышленным комплексом, основным источником благосостояния региона и всей нашей республики. Поднятие целины, восстановление народного хозяйства. Каждый из ветеранов – это кладезь мудрости, живая история, и каждый достоин нашего уважения. Кустанайцы – герои войны. В книге собраны сведения о героях Великой Отечественной войны кустанайцев. Кустанайская земля воспитала 31 героя Советского Союза, 9 полных кавалеров Ордена Славы. Эта война затронула в той или иной степени каждую семью. В этой книге наши постоянные читатели Талгатовой, Мади и Тимур нашли сведения о своем прадедушке Сагандыкове Айбеке. Может быть, и вы, придя к нам в библиотеку, найдете в одной из книг информацию о своем воевавшем родственнике. О войне написано немало книг, в том числе и кустанайскими авторами. Книга «Кустанайская область в годы Великой Отечественной войны. Единство фронта и тыла» основана исключительно на документах, сохранившихся в архивах, музеях, личных воспоминаниях ветеранов войны и тружеников тыла. Особенность ее в том, что на страницах книги, наряду с материалами о героизме фронтовиков, многие из которых сложили свои головы на полях сражений, рассказывается и о героическом вкладе кустанайцев, женщин, детей, стариков, трудившихся в тылу на благо победы. Вы познакомитесь с документами, из которых узнаете, как проходили сборы средств на строительство танков и самолетов, сколько эвакуированных предприятий и советских граждан приняла Кустанайская земля. Авторы книги «Кустанайцы. Герои тыла. Личный вклад» исследуют период с 1941 по 1954 годы через архивные документы. Герои книги не просто наши земляки-кустанайцы, это наши отцы, матери, деды, братья, сестры, соседи. Это наше большое трудовое прошлое. Например, я на страницах этой книги нашла информацию о своей бабушке Нагеле Екатерине Дмитриевне в девичестве Кононенко, которая была награждена за героический труд в годы Великой Отечественной войны медалью «Труженик тыла». И увидела фотографию дедушки моей знакомой Карауловой Женипы, который, как и моя бабушка, за доблестный труд был награжден медалью «Труженик тыла».
большое внимание в книге уделено первым руководителям Кустанайской области, городов и районов. Наш город не отправлял на фронт своих сыновей и дочерей, не получал похоронок, не оплакивал погибших. Он появился на карте спустя 30 лет после Великой Победы. Вместе с комсомольцами Лисаковск строили 400 участников Великой Отечественной войны. Поэтому он получился таким красивым и современным. Эта книга – совместный труд учащихся школы-гимназии. Ребята посетили ветеранов и сами написали очерки о них.